Умочка, куда мы едем? Куда мы едем? Ну, не в магазин точно. А мы едем на дачу, да? Нам еще целый час ехать. Ехать и ехать. Укладывайся будем. Будем спать, да? Ума, выходной, да? Поедем на дачу. Вчера снег прошел. Теперь растает плюсовая температура. Ой, погода, конечно, зимняя. Да, папа? Здравствуйте, поздороваемся. Здрасте, здрасте всем, да? Поедем, красотка, кататься. Поедем, красавчик. А ну, рули. Что там видно? Что там на горизонте, Ума? Говорю, с яблоком закрытым. Ну, наверное, выходной у них, наверное. Мы там слева яблоки берем. Не стоит он ларек, ну я не знаю, наверное, пустой, да? А, значит, яблоки закончились. Мешок яблок не купим. А может, на обратном пути не выедут. Подвезут. Вот так красиво. У нас тут церквушечка такая. Цвет красивый, приятный. Заправляться что? Да, залив машину 10 литров, я ж катался. А почем у нас сейчас бензин? Так, дизельная 30,59, 92 бензин 29,29. И 95-й 30,29. Подорожало все. Сидит, товарищ мой. Что, сегодня уже конец января. Так быстро время пролетело. Мне надо на даче не забыть посмотреть семена перца. Взять с собой. Потому что в феврале буду сеять. А там получится приехать на дачу или не получится, не знаю. Так что надо будет пересмотреть семена какие и взять с собой в город. И может быть даже лоточки. Вот точно. Может даже и лоточки взять для семян. Потому что не в что будет мне посеять это все дело. Петуния моя там сидит еще, греется, растет. Надо, кстати, глянуть, что она там себе делает. И будем потихоньку подсевать. Взяли с собой сегодня Умку, чтобы он не скучал. Сидит. Он наши там сумки с банками. Умочка, киса моя. Киса моя. Папа пошел заправлять машину. А мы подождем, да? С 5 утра начал нас будить. Как всегда, в выходной день. Я его выпустила на улицу, он там набегался. И пошла, наверное, часов в 7 утра его забрала. Он пришел позавтракал, говорю, все, едем. Собираемся вместе, едем. Ну вот, может быть, Тобика увидим. Ума, а то ты уже забыл за него, Ум. Ну ладно, все, увидимся еще. За ночь насыпала чуть-чуть, но растает все. А небо такое свинцовое, да, Ума? Наверное, или на дождь, или на снег. Надо прогноз погоды глянуть, что там у нас красиво так. Деревья в снежку. И рыбаков. О, сейчас, там на рыбаков полно. На водохранилище на нашем. Сидят и не боятся. Да, ну, я бы там вообще не выдержала. И за деньги бы не сидела, не рыбачила. Сегодня машин мало. Сидят по домам все. В основном фуры едут. Сколько рыбаков на воде. Ой, тут у нас дорогу чистят. А то сейчас загребут нас. Оно уже все практически растало, только обочина. Ты посмотри, какая красота. Туда ще перекопатися треба. Открий мені ключик оттуда найди. Засыпала нас снежком. Да, Ума?
О, намело. Умочка. Ха-ха, здравствуйте. А там султан під воротами сидів. Да. Дивлюсь, сидить, виглядає. Думаю, щас. Привіт. Не спіла підготуватися, привіт. Це ночі скільки намело. Дань. Наверное, боже. Да, я приехал, я городской приехал к вам в деревню. Ладно, красиво. Да, Ума? Кружной, Люда. Ага. Їдемо на окружной, поліція стоїть. Вона зразу пристягується. І Умка, скажу Наташі, дивись, ті пристягнуті, і той в паршуті. И Умка простегнут. Сейчас мы еще в погреб доберемся. А я думаю, спочатку блінчики нажарю. О, А тоді, думаю, буду ж всіх там кидати. мы с собой коньяк взяли. А, да. Все работает, одна я, как фоторепортер. Да, да. Сейчас гляну, что там на огороде делается. Ох, тут замело. Ань, закрутила, замело. Тут надо с совочком откопаться, чтобы открыть дверь. И на огород не могу открыть, Саш, надо этот совочек мне. Сейчас пойду в погреб открыть. Бассейн 2М, большая шелковая лопата. Я маленькая накидал, ты же... Як БЦМ 2М? БСМ 2М. Большая совковая лопата. Бери больше, бросай дальше. Открывай погреб, я А хочу. ключи дай. Ось на в кармане. Этот. И сумку, в сумку взять этих консервации. Картошка, что там у нас еще? Бурячка, наверное, взять. Я, наверное, сейчас возьму еще пакет буряка туда набросаем. А, семена ж я хотела взять. Прочистили тут. Вот тут все белым-бело. Замело, засыпало. Все спит. Следы только есть. Видно, собачки бегали. Ой, слышу Тобика. Он не знает, что мы приехали. Тобик! Тобик, Тобик, Тобик. Султан, ох ты моя киса. А что ж ты хромаешь так? Иди я гляну, что там у тебя с лапкой. Иди сюда. Что ты хромаешь? Что такое? Привет, дорогой. Привет, моя киса. Что ты рассказываешь? Ты с Умкой не дружишь, да? Умка запрятался. Вылази, Ума. Вылази. Сейчас пойдем в дом чай пить пойдем. Да, Ума? Султан. Пошли, Ума, вылазь. Что ты жаловался, Султан? Ой, погодка шикарная. Так хорошо. Почти солнце пробивается. Да? Какой дождь? Да оно что-то так прокапывает на дождик. Умочка. Ты с Султаном не подружился, нет? Заяц мой, нос красный, ты уже замерз? Ты замерз, да? Зато нагуляешься сегодня, набегаешься. Сейчас мы тут соляночкой зашлифуем, да? Так, коньячком поправим. А наш винегрет є. Да, начальство. Ноги, руки викручували, голова як барабан. Чого? На погода ж Це ж хренова. круто. Ще ужас. Ну, ж пенсія вже. Я вже носки У знайшов. нас ничего не болит. Мы здоровые, как слоны. Не були, так. Пустите меня, да? Борис, Заходи, да. Борис. Привет. Заходи. Ні, я ж кажу. Тут твой этот брат двоюродный приехал. Заходи. Заходь, Борис, Борюся, Я не заходи. йду сюди. не хоче. А я же стука к тебе. Борюся. Я не знаю, що тут. Бабу, теща, що з ним живе, все время. Ничего себе, вы камин сделали себе. Глянь. Классно. Ничего себе. И я такой хочу. Елементарно. А с чего вы это сделали? Київ з профіля.
Дощечки. Які лежали на горіщі. Ну. Глянь, глянь. А у нас таки, Саша, остались теж, да? Ну, отут ще оце Покрасили, камін, глянь. система у нього кондиціонера. Тут є отоплення, ну, тепло, ну тут треба решетку ще, це просто недоділений дома. Треба в епіцентрі. Він тона теж регулюється в нього. Ну, Ай, класно, я не бачила. Столішницю зробили. В кухні посиділи і тут. А я думаю, що у вас тут новеньке, а воно у вас все поставило. А у вас тут он камін новий. Це ще до Нового года. Ты смотри. А доска такая у вас тут, 40-ка, что ли, мощная. та їх там 3. Ничего себе. Це що ти казав, 600 гривень? Да. Да. Так оно таке стаціонарне, да? Не двигається. Так, як хочеш. Я його можу поставити любу. Це просто він зараз туди подвинув, що цвіток мішає. Хорошее дело, Нань, красиво получилось. Сами своими руками. Лаком скрили його. Ну він був чуть світліє туди. Ну. Так а на що ви цепляли вот эти, вот это, вот Там это? гіпс. Профіля гіпс А, прикручений. профиля поцепили, а І потом на- зверху гіпсокартон приклеювали? Да. Ні, на саморези поприкручував, а потім вот это наклей, этот, момент, ну фікс этот, ну обичний, этот, ну з пістолета. І все. А, це ж плітка обична, Да, да? Да. Це така насипка. Павліка, тебе. Да, у нас така это, вклеєна, этот, як вона називається, цоколь. Да. Да? Та ні. Ні, то у там Ємешки брали. гараж, Та що Павліка? Та Що у Павліка? А, гіпса, як вона називає, алібастрова, з гіпса, гіпса плітка, да? Дешево, да, дешево, да. То Павліку кажеш, в нього форми є. Да, люба може зробити. Кубик. Да, покрасили, потонірували, молодці. Раз покрасила і все, ну потім Ума, Тепло, а тут то жовте таке, що ого. Ума, собираемся, едем, да? Ты погостевал уже, все? Умочек, глянь, что тут делается. Який у нього красивий шаник. Це саме. Это не шаник, это поводок. Я же взяла с собой, думаю, вдруг придется его где-то подловить. А он хорошо себя веде. Да, я кажу музик. Тож я їй казав, їде. Иди сюда. Поліція стоїть. Умничек, умник. Иди будем собираться. Так, пристьобуємося. Дивлюсь на його. это. Ну, Кажу, вже всі пристьобнуті. в ремнях. Лесенька вже. Ну, оце кіт квартирник. Я вечером, може, ж часов 9 вийшла за ним встречать. Думаю, піду ж заганю ж уже в квартиру. А там молодежь, такі, ну, дівчинка і парень. Побачили, думали, він нічийний. Я кажу, це мій кот. А він сидів на сирені возле під'їзду. І я кажу, глянь, який красивий. Кажу, у нас в Ютубі знімається. Так вкрали кішку. Да? Красивий кот. Кажу, це наш. Кажу. Та картина я вишивала. З під'їзду. Раз під машину. Давно. І зразу ремонтує, перевіряє для Наташі. Такая. Наташа вимила, на другу. Мужик на вікно Люба сісти, на цвіту вже нічого. Він залазить, там сидить, ляже. Який чиний, вже балований у вас. А що ти на кухні то настроїла? Это? Там піраміда ціла цвіту. То Басюк мені настроїв. Каже, я не можу окно відкрити, каже, вічно ж цвітки мішає. Так він мені ту вертикальну піраміду зробив. Умич, що ти вже тут прижився, все, поїхали домой. Так глаза в нього такі самі, як у того. Да, ну що ж, родственники повзає. Да. Кажу, нам давали кота білого, а получився він разноцветний, білий з коричневим. А на вулиці, як вийде, у нас зараз сніг і піском посипані дорожки. Сливається сразу, молниеносно. Може, навіть лучше, що він не білий. Він навіть буде трошки крепше, що він біла-жовтий. Да, умочек, а умний засранець. Ума, ти главний штурман, да? Давай нам, показывай дорогу, куда нам ехать. Погостили немножко, и мы уже в Харькове. Погода портится. Что там? Яблочек нету, да? Там такі яблучка страшні. Давай заїдемо на Салтовський ринок. Мы завтра туда съездим. Сходом, прогуляемся. Угу. Я мандаринок хотела. Нема, тут апельсин тільки здоровий. О, мы завтра прогуляемся через парк, сходимо туда. Умик. Рули. Рулим домой. Осталось тут чуть-чуть. Мы уже в городе.
Ты услышал, что он уже в городе, все, проснулся, да? Снег начинается. Погода портится. Мы едем, местами снег срывается, местами дождик. Скорее всего, сейчас снег пойдет. Сейчас припаркуемся. Ума, давай, паркуйся правильно. Вот сюда сейчас встанем. На наше место. Як він рулює. Ума, ты рулишь, да? Ума рулит. Уже все, приехали, мы выходим. Ума.